Покажу такие две работы, единые мои социальные работы. Это «Бюрократ в день» и «Бюрократ в ночи», портрет бюрократа. Ну, они краса красивые. О! Почему <laughs> я сказал про красу, да? Потому что в Одеске вот этот авангард, он был целиком на тёмно затикленный, угу. Красиво. Хотя это уже такие старомодные слова, взагалі, никто не скажет красиво. Ну, выразительно, да, выразно там, да, так, ну, але, але, так. Потому а что да. и, что-то такое жахливое может тоже красивым быть, да? потому что того ява про ту красу, красу которая была там 300 лет тому назад, она изменилась. По-моему, я на какую-то выставку хотел написать, возможно, я, я, не, не помню. Вот. А, не не а возможно, бюрократы, то, знаете, то, то, дуже актуально. Ну, актуально, все наше життя без них не можно, а, но они плохие все таки то, розумію, ну, шо, шо Это же бюрократ, он, у него должно быть нелюдское что-то такое, да? Угу. Ele disse que